отключить электричество и отключить подводку воды. Потом легко разбирается на 5 саморезах-крестиках она и аккуратно раскрывается. Сопла обязательно вот эти надо почистить и смазать густой силиконовой смазкой. Из-за этого они часто не вылезают. Потом вот эту лампочку, если перегорела, можно легко отменять, выпаять ее и впаять новую, ну и посадить назад на разъем, он клик-клак отнимается. Дальше можно проверить все предохранители, которые там есть, конденсаторы, и если визуально они вздулись, то их надо поменять. Ну и проверить все контакты, а больше там ничего ремонтируемого и нет. Все очень просто.